Ребята, помните в ролике «Гаджеты для детей с сахарным диабетом» я обещала вам рассказывать об устройствах, которыми пользуются диалюди во всем мире. Так вот, сегодня отдельный выпуск об этом. Я начну рассказывать вам о датчике, который будет стоять у меня на руке, мониторить 24/7 и передавать все данные на телефон. И вы, наверное, сейчас подумали: о, в чем тут новость? Это же Libra. А я вам скажу: нет, это не Libra и даже не Dexcom. Это Guardian Connect 2 компании Medtronic. Мы побывали в специальном медицинском центре, поговорили со специалистами и узнали, что это такое, сколько оно работает, сколько стоит, как устанавливать и еще кучу разного полезного всего. Мы обязательно подробно расскажем вам об этом. Поехали! Значит, для работы с устройством Guardian Connect первое, что мы должны сделать, это установить приложение, которое называется Guardian Connect, которое мы можем найти в Play Market или в App Store в зависимости от модели телефона. Находим приложение, оно выглядит вот так вот. Нажимаем «Установить». Открываем приложение. Значит, для первоначальной работы нужно пройти обязательную регистрацию, почитать все условия согласия, принять их, дать согласие на предоставление аналитических данных. Далее. Здесь, так как у нас пользователей еще нет, мы нажимаем «У вас еще нет учетной записи», CarLink, и проходим регистрацию. Так, это анализ системы. Значит, страна. Выбираем страну или регион. В данном случае это Беларусь, язык русский. Далее. Выбор типа учетной записи. Когда мы регистрируем себя как пациента, мы выбираем пациент. Отдельно расскажем, как отрегистрировать для родителей. Это будет партнер по медицинской помощи. Далее. Теперь нужно дать согласие на правила использования. Для этого его обязательно нужно открыть и скачать. Читаем. Готово. Так. Далее выбираем второе положение о конфиденциальности. Это второй файл, который обязательно открыть. Читаем и закрываем. Сбоку, да? Вот. И теперь только он нам дает право нажать «Да» кнопочку для дальнейшей регистрации. Далее. Далее выбираем «Я пользователь, которому 18 лет», либо «Я опекун». В данном случае это будет пользователь, которому исполнилось 18 лет. Согласие на использование данных – да. Угу. Далее. И теперь мы регистрируем пациента. Информация для входа в систему. Имя пользователя. Как мы ввели все данные, нажимаем «Далее». И я здесь нажму «Можно сохранить сразу введенные логин и пароль для того, чтобы он больше не спрашивал». Дальше. Зовут нас Арина, да? Да. Дальше вводим уже на русском Арина. Фамилия, отчество, пол у нас женский. Дальше есть возрастной диапазон, тип диабета, тип лечения. Это данные без звездочки, то есть они не обязательны для заполнения.
Сейчас мы их пропустим. Далее почтовый индекс, это обязательно для заполнения, мы его уже прописали. Город Минск и адрес. Можно без улиц. Номер телефона. Так. Последний этап, который у нас нужно подтвердить свою личность, то есть на почту электронную, которую вы ввели, у вас должен быть к ней доступ, потому что сейчас туда пришел пароль, который мы должны сюда ввести. После этого мы можем использовать приложение. Я не робот и вводим пароль из почты. Итак, регистрация завершена. Теперь вы можете открыть приложение и использовать. Продолжим. Теперь мы возвращаемся к первой странице, где мы уже не нажимаем регистрацию, а вводим ранее набранное имя пользователя и пароль. У нас это был Арина. Так. Мы переходим. Так, где тут английский у нас есть? Вот. Арина 2022. И каждый вводит свой пароль. Выполняется вход. Успешный вход в Каролинг. Теперь мы можем приступить к установке сенсора. Ура! Ура! Меня зовут Жанна, а я помогу с установкой сенсора и покажу, что должно произойти до того момента, когда мы увидим значение глюкозы сенсора в своем смартфоне. Итак, нам нужны следующие принадлежности. Индивидуальный сенсор в стерильной упаковке, устройство для установки сенсора, спиртовые салфетки, пластырь и трансмиттер наш в зарядном устройстве. Итак, приступаем. Перед тем, как установить сенсор, нам нужно тщательно вымыть руки с мылом. Далее берем наш сенсор, вскрываем его из упаковки, достаем, держась за пластиковую основу, и ставим на твердую поверхность. Ну, в данном случае это стол. Следующий шаг. Нам нужно зарядить сенсор в устройство для введения сенсора. Что мы здесь видим? Мы видим зеленую кнопку, которую ни в коем случае нельзя надавливать, когда мы делаем этот шаг. Значит, берем устройство, держим пальцы так, чтобы мы убедились, что они не нажимают на зеленую кнопку. И медленно, без силы, надавливаем устройство на сенсор до упора в стол и до щелчка. Далее нам нужно отсоединить устройство. Мы придерживаем двумя пальцами за платформу и медленно, прямо вверх, отсоединяем эту платформу. Итак, у нас сенсор уже введен в устройство для его установки. После того, как мы вымыли руки, мы должны обработать поверхность кожи спиртовыми салфетками. Не использовать никакие другие средства для этого. Так, тщательно обрабатываем тот участок тела, на который мы будем ставить сенсор. Следующий шаг. Мы должны установить сенсор на обработанный участок руки. Для этого мы плотно прикладываем устройство, вот так, отлично, к телу. Пальцы при этом не должны касаться зеленой кнопки. И одновременным нажатием нажимаем и отпускаем зеленую кнопку. Таким образом устанавливается сенсор. А уже все. После того, как мы нажали и отпустили кнопку, сенсор установился автоматически, и нам нужно время для того, чтобы сенсор приклеился. Поэтому до 10 секунд этого будет достаточно. И потом снять устройство для установки сенсора,
поднятием вверх. Мы установили быстро, это все получилось. Когда мы убираем устройство для установки сенсора, мы увидим, что у нас осталось еще корпус иглы, который тоже нужно осторожно снять, придерживая двумя пальцами с двух сторон сенсор. И вот так убираем. Далее нам нужно осторожно удалить клейкую прокладку, которая находится вот здесь снизу. И прижать клеящую основу, разгладив всю поверхность. Вот этот вот язычок мы отводим в сторону и пока не снимаем клейкую поверхность. Все, сенсор зафиксирован. Теперь мы с вами должны закрепить сенсор к коже. Для этого мы берем пластырь. Вот мы убрали верхнюю основу и, держась за боковые вот здесь вот части, не снимая бумажную основу, мы закрепляем сенсор так, чтобы пластырь попал на круглую поверхность сенсора и на кусочек кожи. Таким образом. А вторую часть мы закрепляем так, чтобы не блокировать разъем сенсора. И прижимаем пластырь к коже, плотно разглаживая. Затем мы убираем боковые части вот здесь вот бумаги на пластыре, для того, чтобы зафиксировать и эти части, прижимая и приглаживая. И вот мы с вами закрепили сенсор непосредственно к коже. И следующий шаг, следующий этап – это будет установка трансмиттера, передатчика. И сейчас мы с Ариной готовы установить наш трансмиттер, наш передатчик, как его назвать еще, ракушка многие называют, и присоединить его к сенсору. Мы достаем трансмиттер из зарядного устройства и видим, как мигает зеленый огонек. Трансмиттер готов к установке. Осторожно придерживая двумя пальцами основание сенсора, мы подсоединяем наш трансмиттер до щелчка. Ждем, и на трансмиттере сейчас появится зеленый индикатор. Он мигает 10 раз, а затем погаснет. Это говорит о том, что трансмиттер установлен. В этот момент мы можем услышать, что пришло оповещение на наше приложение смартфона и прочитать, что связь с трансмиттером установлена. Далее мы должны закрепить вот этим вот оставшимся кусочком пластыря наш трансмиттер. Сняв бумажную основу и аккуратно разгладить пластырь на трансмиттере. На данном этапе он зафиксирован. И следующее, мы должны взять пластырь, также отсоединить бумажную прокладку, также взять за боковые стороны пластыря, не отсоединяя здесь бумажные прокладки, и дополнительно зафиксировать трансмиттер. Есть два варианта, как это лучше сделать, поэтому я показываю вам один из вариантов. И удаляем боковые бумажные прокладки, также плотно прижимая и разглаживая наш пластырь. Таким образом мы еще дополнительно фиксируем наш трансмиттер. Ну все, Арина, мы с тобой готовы. Трансмиттер у нас установлен и работает.
Значит, мы сенсор установили. И что происходит дальше? Заходим в приложение Guardian Connect, в меню, и мы с вами видим, что у нас приложение и сенсор, они взаимодействуют, то есть галочка. Мы видим заряд нашего трансмиттера, и мы видим количество дней, которые будет работать сенсор. И вот мы приехали домой. Впереди у нас еще 6 дней с этой штукой, чтобы во всем разобраться. Как ее калибровать, можно ли купаться, удобно ли с ней ходить, как настроить смс-оповещение для родителей. Обо всем этом мы расскажем вам в следующем выпуске. А если поставите лайк, то точно не пропустите. Увидимся!